Проекты называются «Социальная помощь», «Соучастие в судьбе», «Проект «Одаренные дети», «Программа здоровья», «Программа «Дети-инвалиды», «Программа за решеткой детские глаза», «Младший брат», «Старшая сестра». Эти проекты работают в Днепропетровской, Запорожской и в городе Киеве. Это наше движение и наша организация во Львове уже насчитывает 15 человек. 15 человек это ни много, ни мало, но наша организация начинает развиваться во Львове и Львовской области. К нам присоединяются многодетные семьи, матеря одиночки, к нам присоединяются, нас поддерживают предприниматели, нас поддерживают меценаты, спонсоры. Я хотел бы уверить, что наша детская организация будет работать на территории Львова, Львовской области и помогать совместно с органами государственной власти, помогать социально защищенной категории детей, сирот детей, оставшихся без родительской опеки. Я хотел бы добавить, что для нашей организации главная конвенция вот, о правах ребенка и действующее законодательство Украины. Мы будем жестко, если надо, критиковать, мониторить органы государственной власти, которые будут нарушать, или опекунов, которые будут нарушать права детей проводите детей из социальной населенной категории или всех детей, которые есть в Львове, Львовской области и в других областях Украины.